Спасибо. Ну, в первую очередь э, э, наша задача стояла сдержать в первой четверти запорожье, потому что знали, что они будут играть агрессивно, трэпы делать. Ну, с чем у нас немного не получилось. Ну, хочу поблагодарить нашу команду, что она сдержала это напряжение и как бы ну, мы не это, руки не слаживали, боролись до последней минуты. И с этим у нас, за это у нас получилось так сыграть сегодняшнюю игру. Ну, очень было тяжело. Ну, команда Фара непростой соперник. Очень быстрый баскетбол играет, агрессивный, поэтому, я думаю, в данный момент выложили все на 100%. А в дальнейшем, я думаю, мы восстановимся и все будет хорошо. Честно, не знаю, у каждого соперника есть свои сильные стороны. И, ну, они, как по мне, они одинаковые. Хорошие команды. Тяжело выбрать кого-то одного.

В первую очередь я хотел поблагодарить ребят за их терпение, за их веру, за выдержку, за их самоотдачу. Мы сегодня совершили маленький подвиг, проиграли очень сильной команде. Недаром Запорожье лидер чемпионата, регулярку за первое место. То есть я считаю, что сегодня мы показали большую самоотдачу, желание. И у нас был шанс. Выиграть только сегодня, потому что в Запорожье очень тяжело играть. И при счете 2-2, я думаю, у нас не было бы шанса победить в этой серии. Поэтому мы использовали выездную первую победу, выторговали себе, скажем так, поле домашней арены и воспользовались этим. Я благодарен и болельщикам, и игрокам, и зрителям всем. Баскетбол вырос, и, поверьте мне, очень сложные даже, даже вот у нас игры были с Николаем, если вы помните. При счете 2-2 и домашнее поле сыграло ключевую роль, мы вышли, прошли дальше. С любой командой, Черкасский, Мавка, Харьков, Одесса, очень тяжело. Когда выходишь, уверенности нет стопроцентно, что ты выиграешь, что знаешь, настраиваешься на тяжелую борьбу. Я говорю еще раз раз, что мы сегодня выдержали и... Сегодня была три рывка Запорожья, хороший старт Запорожья. Мы не сломались, продолжали играть свой баскетбол и выиграли игру. Вы будете на день посмотрим, посмотрим. Мы сейчас еще не знаем, с кем мы будем играть. Поэтому сейчас эти два дня потратим на восстановление команды, ребята восстановятся. Сегодня пришлось играть укороченным немножко составом, больше времени основные игроки получили, но каждый выходящий на площадку принес пользу. Поэтому это командная победа, командная победа в Киев-Баскет.